Рождество в лесу. Однажды Маша гуляла по лесу и гуляла. Потом к ней подошли зверушки. Белочка, зайчик и Снегирь. Они все радовались, Маша их с Рождеством поздравили, зверушки ее тоже. Потом наступил вечер, и все зверушки пошли домой. Маше стало грустно одной, ей было холодно и голодно. Но потом она увидела в небе ангела настоящего. Ангел спустился к ней. И ангел сказал: «С Рождеством тебя!» А Маша ему отвечает: «С Рождеством тебя, ангел!» И вот так они и подружились. Потом приходят зверушки к радости к Маше, и приходит Дед Мороз и говорит: «С Рождеством вас, зверушки!» Они начинают встречать Рождество. Они пропускают дедушек к себе на праздник. Потом дедушка начинает раздавать подарки. Белочке он подарил желудь. Зайчику подарил он морковку. А Снегирю подарил он мешок с семенами. Специально для него. Зверушки поздравили Деда Мороза с Рождеством и пошли домой. Потом Маша сказала: «Я хочу домой». Потом Дед Мороз позвал своих оленей, и они пришли, а на оленях пингвин. Он сел в кабину, сани, и они полетели. Маша сказала: «С Рождеством». И пока Деду Морозу и ангелу. Маша полетела домой, а Дед Мороз с ангелом остались. А Дед Мороз говорит: «А нам нужно подарки раздаривать другим детям». И Дед Мороз отправился в путь. А ангел полетел по своим делам. Так и закончилась эта история. Конец.